Взяли в полон російських окупантів. Це відбулося на вовчанському напрямку на Харківщині. Повідомляють, що вдалося зробити у ході контратаки. бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського зазначили, що поповнюють обійний фонд, щоб повернути українських військових з російських катівень. І кілька днів тому також під Вовчанськом взяли в полон. І тоді наші говорили, що це десь Плюс-мінус 60 росіян. Як ви загалом оцінюєте зараз ситуації на Харківському напрямку, зокрема на Вовчанському? Що там відбувається? Бо, на жаль, дуже мало те, що ми можемо звичайно і озвучувати в ефірах? От, Марпехі, і ще один род війська в яких можна ставить примір високих тобто професіоналів, високопрофесіональних. воинов, которые тоже выбирают эту стезю военного. Но это опять спец, можно сказать как спецслужба морпехи. То есть они выполняют специфические задачи. Сейчас, правда, не связанные с морским делом, но тем не менее задачи эти выполняются. И, кстати, как раз задача брать пленных, это может быть вот такая специфическая задача, которая ставится спецслужбам. Для чего? Для пополнения обменного фонда, для того, чтобы наших ребят, которые сейчас в плену у россиян по разным причинам вытащить и, вернуть на родину живыми и здоровыми. Поэтому здесь надо, конечно, сказать большое спасибо морпехам, так как взять в плен это, россиян намного сложнее и опаснее, чем просто их уничтожить. Но вот не уничтожают, а берут специально для того, чтобы вернуть наши жизни обратно к жизнедеятельности уже на нашей территории. Сейчас на данный момент очень тяжелая ситуация по Харьковскому направлению, но она уже практически полностью контролируема. Почему? Потому что то количество сил, средств россиян, которые были выделены на эти беспокоящие операции, они же когда-то в конце концов заканчиваются, то они начали заканчиваться. А те, те механизмы, которые были задействованы с нашей стороны, для стабилизации этой, этого прорыва российского. Уже создана такая многошалонированная оборона на этом направлении, восстановлены наши позиции. Мы сейчас пытаемся выдавить россиян с этого направления за пределы нашей Родины. Ну, по этому, по крайней мере, направлению. Именно по Волчанску это сейчас очень хорошо видно. Ну, в принципе, это и должно было быть. Почему? Потому что не было создано россиянами на направлении на Харьков достаточного количества, достаточной группировки с достаточным количеством сил и для того, чтобы двигаться в сторону Харькова. Задача, скорее всего, так и стояла, то есть связать наши войска на этом направлении. Они с этой, кстати, задачей справились. А вот теперь придется погибать. Почему? Потому что вряд ли снимут с Донецкого направления резервы россияне, не перебросят их на Харьковское, потому что они на Донецком сейчас нужны а этой группировке придется погибнуть. Особенно после того, как нам разрешили работать хаймерсами на 80 километров ракета М-31, как раз накроет всю эту группировку. То есть, я думаю, в ближайшие там, недели месяцы мы услышим как раз о гибели этой белгородской наступательной операции.